Это как обычно щука. Нифига там щука. За якорь не зацепись. Давай, покажись. А вот она, смотрите. О, за самый тоже край. Ну это... Сейчас свечку даст. Ух ты! Вот это да, вот это свечка. Стой, спиннинг сломаешь, ты шо? Все, поигрались с тобой. И хватит. Стой. А теперь заходи в норку. Есть! Есть! Фу, хорошая какая щука, а? Вот это сегодня щучий день.